Город Альметьевск, Республика Татарстан, 24 июня. После сильного ветра снесло крышу и придавило 8 автомобилей. Ёбаный ты в рот, блядь. Да, дерево-то нормально. Вон, еще одно упало, блядь. На машину, да. Смотри, там машины все повалило. Да. Там, по-моему, на 2 машины упало. Смотри, что там переложило, ёбаный. Во, еще цей хуя. Блядь, теперь там, блядь, сейчас одни пробки. Бля, еще раз, да. Блядь, на нас не ёб... Блядь! Ёбан! Блин! Убегай нахуй! А куда, ёпта, под деревья, блядь? Ёбаный в рот! Блядь. Пиздец. Нас завалило нахуй. Еще одно не ёбнется? Хуй его знает. Костя, блядь! Тут деревья со всех сторон, нахуй. Блядь! А как нам вылезти? А Нас хуй его. завалит нахуй сейчас. Береза гнила, ёбаный в рот. Вы живы? Да. Живы, а ты? Мы хуй вылезем. Блядь. Ебать копать, нахуй. Нас завалило! Машине пиздец! Ребята, спасайте нас, кто может! Ебать. Давай,